Такой вопрос. У меня простудные заболевания, сопровождаются и насморком, и кашлем, но никогда не бывает температуры. Плохо ли это для организма? Что это? Вы знаете, вы исходите из той логики, что температура помогает бороться с вирусной инфекцией. Действительно, вирус перестает обычно размножаться при температуре выше, чем 38. Поэтому не надо снижать температуру, если она есть, и вам не мешает жить. Но в вашем случае просто вам везет, вы не тем вирусом болеете. Был бы это серьезный вирус гриппа или серьезный вирус, она бы повысилась, никуда бы не делись. Это только у человека с выраженным иммунодефицитом будет так. Вам просто везет на этих вирусов. Это обычно дыхательные вирусы, которые вызывают ОРЗ. Их очень много, их сотни этих вирусов. ОРЗ тем отличается от более агрессивных заболеваний вирусных, что температура бывает либо незначительная, либо ее не бывает вовсе. А только вот чихание, кашель. Вообще, вот когда мы говорим грипп или ОРЗ, при гриппе высокая температура, ломота всего тела, жуткая головная боль. Нету сил. При ОРЗ голова так не болит. Но при гриппе, если ты чихаешь, кашляешь, течет из носа, это тоже не грипп. Вот это больше типично для ОРЗ. Поэтому они немножко даже клинически в разницу. И там температура будет неделя, то и 2. А слабость останется еще на 2 недели. Ну, а ОРЗ, в общем-то, отболел 5 дней, там 3-5 дней, как повезло. И дальше побежал.